Твои женщины. Они пишут тебе в никуда длинные письма. Скрываются за осенью и плачущим листопадом. Потом за сугробами и гробами, что всегда рядом с наступающими холодами и солнцем за облаками, которые некогда их возродило из праха. Они словно овощи, береженные в старом погребе, сухие и немощные в ожидании скорой разлуки, молчат и молчат до поры и ломают худые руки, потом говорят «прощай» и уходят в небытие, освобождая тебе путь для новых завоеваний. Они не глядятся в зеркало и не знают живую воду, не знают ни пропасти, ни одного варианта спасения. Познавая тебя, свидетельствуют откровения, провожая тебя, умирают и возрождаются снова, слизывая подтеки кровавые со своего сердца. Падая в преисподнюю, я пожелаю тебе и не мучиться, падая в преисподнюю с именем твоим на устах. Падая в преисподнюю, я пожелаю тебе сквозь страх найти хоть одну из тех, что на дне колодца, слабость твою наблюдая, верили в твою жертву. И извините, пожалуйста, за листок, он свежий. Поэтому я могу подглядывать. Называется «Рыбы». Где-то рядом с Евангелием, милостыня, человечество. Земля моя обетованная, пустыни лесов и рек. Не восхваляли б ангелов в мерзости и бесчестии, кто продал страну нашу в этот сумрачный лживый век. Иконы скорбей непонятых, печаль на обликах праведных, томные рыбы с сонмами мечут мамону икру. Я ли не ознакомлена? Танцую забавы ради их, а мне бы пойти и слезы лить за рабскую их игру. Вот, я сейчас в беспамятстве пеплом посыплю голову, а там за орбиты таинства, растворенный в миру кислород. Рыбы не знают равенства, страна продана бестолковая, но рыбы не знают ревности, не для стихов им рот. А на паперти духом нищие, амфибии нелюдимые, в воздухе грязном ищущие питательный свой планктон. Вот бы упасть в корневище страны и обнять родимую. Бог, ты не можешь позволить им восстановить Парфенон. Бог, гляди, здесь заблудшие порою шляются пьяными. Рыбы не знают лучшего в своей водяной тоске. Имеющий уши да слушает, стихи говорит смутьяном, но тот, кто мне сердце выдернул и сжарит его в песке. В глубине самого Евангелия, милостыня человечеству, земля моя обетованная, пустыни лесов и рек, не восхваляли бы ангелов в мерзости и бесчестии, кто продал страну нашу в этот сумрачный лживый век. Рыбы не выживут в воздухе, родина — океанариум. Но слышно в далеком отзвуке Давидовую псалтырь. Больно царапаюсь острыми российскими галунами я. Бог, да проткни ж в моем внутри плавательный пузырь. Спасибо.